Привет, друзья! Сегодня я решила растопить камин, зажечь его. Попробую. Надеюсь, я не сожгу дом и мне будет есть где жить. Валя уже полез куда-то. Нельзя. Так. Валя, нельзя. Интересно. Из этой дырки ко мне на губу прилетел Санта-Клаус. Ну, Санта-Клаус же люблю. Приходит, есть морозы, приходит через дверь. Да? Так ведь? Вот. Так. Кидаем бумагу. Давайте это. Прикройте меня. Даем. Нравится мне деревня. Как-то все стало неспешно. Вот тут еще идет. Что такое? Нельзя. Я с таким удовольствием стала наблюдать за закатом, за рассветом. Как-то в городе все спешишь куда-то. А тут почему-то хочется остановиться и насладиться. Иди сюда, бережок. Иди, помогай. Бережок, ходи. Не надо там, не надо. Всем интересно. Бережок, нельзя. Нельзя. Что у нас получится, как вы думаете? Правильно я все делаю? Вообще. Первый раз растапливаю камин. Всегда мечтала, чтобы у меня был камин. Я думаю, это просто мечта, наверное, многих. Так, ну что-то небольшое, как-то неустойчиво не получилось. Ой, сюда присядем. О, как удобно. Какая у меня неустойчивая конструкция, но не страшно. Так, попробуем. Ну, хоба. Хотя надо, наверное, выключить свет. Сейчас. Так будет романтичней. Так. Вы не видите, у меня тут светящееся дерево есть на камине стоит. Просто волшебно. Ну, сейчас зажжем. Так. Интересно. Вам видно что-нибудь? Ай, ну камин будет видно. Что на меня смотреть? Я буду вам рассказывать что-нибудь. Ну все, дело пошло. Смотрите, как здорово. Вот, приезжайте в гости ко мне. Видите, как у меня классно. Так, ну, сейчас надеюсь, только разгорится, конечно. Пчелка вроде есть. Вроде бы начинает. Сегодня дома у меня будет вообще тепло. И печку растопила. И камин. Ну вот, огонь разгорелся. Смотрите, как здорово. Летом мы собираем вкусных травок. Будет чай из вкусных трав. И возле камина и чай. Это волшебство. Давай. Ой,
Спасибо, мои хорошие. Ну что, друзья, скоро ко мне дожили, а я хочу с вами попрощаться. Всего вам доброго, и пусть исполнятся ваши мечты.